Папарацци сделали несколько снимков знаменитостей во время романтического свидания. Фотографии мгновенно распространились в сети. После нескольких неудачных романов Тейлор Свифт приняла решение не афишировать личную жизнь. Звезда не выкладывает огромное количество трогательных фотографий с бойфрендом и не появляется с ним на светских мероприятиях. Поэтому единственное, что остается поклонникам, рассматривать редкие снимки пары, сделанные папарацци. Очередная порция таких на днях появилась в фанатских аккаунтах певицы и на страницах таблоидов. Тейлор Свифт и Джо Элвин, на этот раз Тёйер вместе с ее нынешним молодым человеком Джо Элвином, сфотографировали в Нью-Йорке. Влюбленные прогуливались по городу, когда их заметили фотографы. Звезды старались не обращать внимания на наблюдателей. Напомним, что об отношениях пары стало известно весной прошлого года. До этого у Тейлор были романы с Томом Хиддлстоном и Келвином Харрисом.